но говорит о церкви. Косвенно и о Духе Святом. Поэтому наша тема называется «Церковь». Что это такое? Я знаю, что многие из нас читали многочисленные книги о церкви. И в Библии мы читаем саму Библию и высказывания Иисуса и апостолов о церкви. И много проповедей, и некоторые из нас сами учили и учат о церкви. На самом деле в этом вопросе нет ничего нового. И у меня нет нового откровения о церкви, которое я могу поделиться с церковью. Но я хотел, чтобы мы вместе вспомнили некоторые основания или основополагающие истины о церкви, чтобы могли как бы вспомнить о себе, кто мы такие, как церковь. Поэтому наша тема называется «Церковь». Что это такое? Давайте быстро откроем Бытие и прочтем 2 главу с 7 стиха. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лице его дыхание жизни, и стал человек душой живой. И насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого он создал». До этого, с 1 стиха, с 1 главы, мы читаем, когда Бог решил создать Вселенную, которая нам с вами знакома. Знакомы, но не до конца знакомы. Знакомы настолько, насколько. И когда вы читаете Бытие с 1 глава, с 1 стиха, там идет, как Бог захотел сотворить землю, и сказал слово, и то было, и то было, и то было. И потом 2 главу мы читаем продолжение, доколе Он создал человека, и потом мы знаем, что Бог сотворил землю, небо, землю, Вселенная называется. И потом создали человека, Адама и Ева, но сначала создали Адама. Потом Он поместил Адаму, и написано, Бог насадил рай в Эдеме. Эдем – это название определенного места на земле. Это было место ограниченное, это было место не очень большое. Сама земля и вселенная очень обширна, но Бог выбрал определенный кусок земли, определенное место и назвал эту территорию посреди земли Эдема. Так что Эдем – это название определенной территории, которая, по-видимому, выглядит как прекрасный сад. Поэтому называется сад Эдемский. То есть название этого сада – это Эдем. А потом мы читаем, что Бог в свое время, что Он сделал? Он насадил или спустил рай в Эдеме. Поэтому Эдем – это название определенный кусок земли, определенного сада, имеющий определенные ограничения. Вся земля обширна, но Бог выбрал маленький кусок территории, который Он по-другому как бы работал над этим, мы не знаем точно, но был очень beautiful, был хороший как сад. И назвал это Эдемом. И после написано, Бог спустил, насадил рай в Эдем. Так что рай это не Эдем. Эдем это сад физический. Но когда Бог спустил рай в Эдеме, мы не будем отличать, где рай, где Эдем. Мы видим физически только Эдем, то есть сад по названию Эдем. Но Бог спустил рай, насадил рай. Стало быть, что сад Эдемский это физический сад, где деревья, где то и другое, в том числе посреди этого сада было дерево жизни и дерево распознания или познания добра и зла. Именно в этом саду Бог поместил людей.
Бог поместил людей на земле, но прежде всего в это определенный ограниченный кусок земли, рай. Но в этот сад по названию Эдем, который физически, Бог спустил или насадил туда что? Рай. Поэтому становится рай Эдемский. Или Эдем, который связан с раем. Стало быть, что рай – это духовная, невидимая вещь, который Бог спустил в Эдем. Поэтому Эдем стал райским. А что такое рай в данном случае, который Бог спустил туда? Рай – это кусок, я бы выразился образно, это как бы кусок царства небесного, где действуют определенные принципы, определенные закономерности, определенные условия и определенные требования Божьи. Но это духовная вещь. Это как атмосфера, которая с неба. Поэтому Бог сместил это туда. Поэтому как только Он сместил рай в Эдеме и поместил туда людей, Он сразу сказал им, как они должны жить. Подобно как церковь. Церковь, прежде всего, это не дома молитвы. Дома молитвы или храм Соломона – это место, которое люди находят, могут купить, могут строить, могут, не знаю, подарить. Они получили это место, сделали там красиво. Некоторые делают крест, другие рисуют ангел, не важно что. Это место как бы посвящаем решением, что теперь на этом месте мы будем собираться, чтобы проводить Бога служение. И когда мы соглашаемся и просим Бога, Бог соглашается с нами и благословляет это место. Но это место не церковь. Поэтому сегодня на земле есть многочисленные храмы, дома молитвы. Это хорошая вещь. Это хорошая вещь. Но это еще не церковь. И в Библии есть слово «экклесия». На самом деле это слово мы часто истолковываем так, что это собрание спасенных людей. Но я думаю, что это достаточно. Но если идти в оригинале, это само слово «экклесия», там о многом говорит. Там вообще это не просто собрание спасенных людей, но это совет. Совет определенных людей, да, которые имеют высокий статус, чтобы править. Поэтому, когда Господь говорит о церкви, Он говорит врата ада, не одолеть. Потому что в аду царство тьмы. Время от времени есть там духи, которые ненавидят Бога, и они проводят также совет, чтобы решать, как же им преодолеть или разрушать дела Божьи на земле и нападать на церковь. Поэтому противоположность этого Бог призвал экклесия. То есть люди, которые имеют духовный статус от Бога, которые время от времени собираются, чтобы править этим миром под влиянием Царства Божьего. Вы со мной? Да. Хорошо, я буду сложнее. Итак, церковь не дома молитвы. Церковь – это не физический храм. Это хорошо, когда есть. Но церковь – это люди спасенные, имеющие один и тот же дух и пропитаны Иисусом Христом. Аминь. Они родились от Бога, от воды и духа, от семени Господня. Они дети Божьи по духу. Физически они дети своих земных отцов. А в духе они дети Божьи, потому что они родились от Духа Божьего. Именно церковь может собираться вместе. В этот день, когда мы собраны здесь, то, что мы делаем, называется собрание церкви. Но когда мы заканчиваем собрание, каждый идет по своим делам, на работе, дома, куда-то еще уехали. Мы не перестаем быть церковью. Хотя мы не находимся в одном месте, каждый находится в своем месте, но в духе мы собраны как одно. Мы продолжаем быть церковью. Будьте очень внимательны. Я сегодня хочу благословить вас этим словом. Смотрите, как Бог спустил рай в физической Эдеме, так и церковь имеет два лица. С одной стороны,
Церковь – это как мы, собраны вместе, или сойти в одном духе, рожденный от Бога. А с другой стороны, церковь, на то она и церковь, что Бог спустил на этих людей, на их собрание, что? Царство Божие. Образно говоря, как кусок, или как продление Царства Божия на земле. Поэтому Царство Божие на земле не сфокусировано именно вокруг нас или в миру. Царство Божие на земле, если говорить образно как эластичности, если Бог с неба продлил свое царство, то она продлевается туда, где есть церковь. Поэтому вторая или другая лик церкви, который невозможно видеть физически, это Царство Божие. Царство Божие на земле связано с людьми, которые напоены одним духом, рождены во Христе от одного Бога, Егова, Элохим. Именно эти люди приняли нечто, которое называется Царство Божие. Поэтому церковь есть внешне, мы с вами видимся, да, сидим здесь, где мы церковь. Но в то же время что-то в нас и на нас или посреди нас находится, которое невидимо. Это и есть Царство Божие. Поэтому, как только церковь становится церковью на самом деле, теперь вы понимаете, что церковь от церкви разная. Иногда церковь может быть и церковь просто по внешней структуре. Мы это можем назвать очень хорошая организация. А иногда церковь может быть и церковь не просто по внешней структуре, но помимо внешней структуры есть еще что-то духовное, которое Бог спустил на них. Что это такое? Царство Божие. Точно как и Эдем. Не всякий красивый сад мы могли бы назвать Эдемом. Но Бог указал мне и сказал, вот этот сектор я назвал это Эдемом. Но чтобы это Эдем было именно место, куда я могу приходить, я не могу прийти, куда попало. Поэтому на этом физический день Бог спустил что? Рай. Точно подобно и церковь. Послушайте меня, пожалуйста. Подобно и церкви, что физические люди, рождены от Бога, собираемся или мы не собираемся, но мы наполнены одним духом. Но чтобы Бог был с нами, Он должен спустить туда что? Царство Божие. Поэтому Царство Божие на земле живет в церкви. От церкви зависит делать Царство Божие видимо и ощутимо кому? Миру. Теперь увидите, когда Павел говорит о мире и о церкви, он как бы сопоставляет их, говоря, вы не от мира, вы не в мире. То есть он говорит, Бог мира севат. Он не говорит, Бог церкви. Бог церковь, это Иисус Христос, Его Отец и Дух Святой. Аминь. Аминь. А есть, оказывается, наряду с церкви на этой же земле мир. Мир – это все остальное, которое отличается от церкви, находясь на земле. Это значит, это может быть очень хорошая организация, которая делает даже красивые дела и хорошие дела, но если там они не рождены от Бога во Христе, и на их собрании, и в их сердца Бог не спустил что? Царство Божие, то это будет очень прекрасная организация, но это будет не церковь. Конкретное понимание церкви связано прежде всего с двумя вещами. Первое, вывод. Это когда люди родились во Христе Иисусе от Бога, Духа Божьего. Рожденный от плоти есть плоть, рожденный от Духа есть Дух. И они не только разбросаны, как одна рука там, глаза там, нет. Они как бы находят друг друга. Вы знаете, сегодня есть люди, которые развиваются как церковь по интернету. Да. Они хотят быть вместе, но расстояние не позволяет. Они находятся в каком-то месте, где еще подобной церкви нету.
И они находят какую-то церковь и соединяются в духе. Они слышат эти проповеди, поэтому эти проповеди некоторые люди ожидают где-то. Потому что только таким образом они окунаются в эту атмосферу. Потому что они там отдельно. Место, где нет церкви. Поэтому они через интернет, через YouTube, они начинают входить именно в общее наставление от Духа Святого Церкви. Аминь. Они начинают звонить, когда провлеченно молились друг за друга. Поэтому вы понимаете, что церковь – это обширная вещь. Мы не такие маленькие, как мы думаем. Иногда некоторые люди понимают это, думают, что если где-то есть какая-то организация. Мне однажды сказали: Григорий, в церкви нет любви. Я побыл в одном месте, там, наверное, там такая любовь, наверное, там и есть церковь. Я говорю: а что там было? Да, я пришел туда, меня все обнимали, целовали. А потом там были люди, которые свидетельствовали, как они стали богаты. А потом они говорили: я это говорю, потому что не просто, чтобы я опять стал богатым, чтобы помочь вам, чтобы вы тоже стали богаты. Возьмите то, начните продавать. Вот это. Там все равно молитвы не звучали, но звучали такие слова любви. И меня буквально на руках носили. Поэтому, а когда я прихожу в церковь, кто-то приветствовал раз, приветствовал два, а другие там суетятся, как будто я никому не нужен. А там меня буквально носили на руках. Почувствуйте нашу любовь. Хорошо, когда где-то тоже есть любовь. По логике Бога любовь должна быть везде. Иисус даже, я об этом буду читать скоро, мы войдем в Писание. Иисус об этом даже говорит, что язычники тоже любят друг друга. Еще как? Готовы идти в тюрьму, чтобы прикрыть другого, что он украл водку. Они любят друг друга. То есть мы можем видеть проявление, в кавычках, некой любви, отношения хорошие, но это мы не должны путать с церковью. Церковь – это прежде всего люди, которые рождены во Христе от Бога, от Духа Божьего, и на которые или в которые сошел, что? Царство Божье. Вот это и церковь. Но это недостаточно. Потому что мы можем быть именно такой церковью, но не функционировать, не проявлять себя и не совершать то, для чего Бог созидает свою церковь. Мне сказали, церковь для того, чтобы спасать людей. Правильно. А что дальше после спасения? Если Господу нужно было только спасенные люди, как только мы спаслись, мы бы здесь не сидели. Он-то знает, что после спасения, после даже крещения Духа Святого, после даже помазания, ты можешь что? Где-то быть искушаемым, и он чувствует, что ты можешь опять упасть. Зачем тебе не забирать просто сейчас, чтобы ты не упали нигде? Он чувствует, что какие-то трудности могут прийти в жизнь. Есть риск, что твоя вера может оскудеть. Почему Бог не заберет? Нет, не надо, чтобы вера оскудела. Иди сюда. Зачем тебе быть там? Но Бог оставляет нас на земле. Некоторые еще 20 лет, другие еще 50, третьи еще 100 лет. В это время Бог понимает, что хотя они церкви, но у них будет много проблем. Зачем оставлять детей на земле, где много проблем? Зачем вы не забирать нас сразу, как только мы стали новыми? То есть, стало бы, что главная цель церкви не только спасение души, но еще что-то. К сожалению, надо было жить до наших дней, чтобы понимать, увидеть, как же церковь останавливается только на спасении души. Если только на спасение души, как только ты подвел человеку покаяние, сразу, как сказать, аминь, Бог сразу восхитил человека, упали, и все. Стала бы церковь, которая убивает людей. Как только вы даете покаяние, человеку, люди умирают. Но вы заметите, что не так. Люди опять живут, опять согрешают, опять возвращаются, опять Бог прощает. Зачем? Как только второй раз покается Бог, ты видишь, что он слабый, он попадется опять. Забери его. Бог говорит, нет. Я не только для спасения созидаю церковь. Давайте откроем Библию. Самое первое, функциональность церкви,
задача церкви, чтобы церковь проявляла любовь Божию на земле. Слушайте меня, пожалуйста. Бог не призывает тебя проявлять твою любовь людям. Бог призывает нас проявлять Его любовь людям и друг другу. Почему? Потому что в Библии написано, любовь Божия излилась в сердца наши Духом Святым. Это сверхъестественная духовная любовь. Именно эта любовь хочет, чтобы мы проявляли друг другу. Потому что любовь от любви разная. Сегодня ты увидишь людей, мужчины с мужчиной, как это назвать. И они говорят, мы любим друг друга. Они нежны друг друга. Готовы идти в смерть ради ближнего. Ты скажешь, там тоже любовь. Так что слово любовь становится просто как флаг. Но что творится под этим флагом, тут еще можно проверить. Поэтому Бог не призывает церкви проявлять людям свою человеческую любовь. Бог призывает церкви проявлять людям друг другу Божью любовь. И понимая, что у нас не было этого, поэтому, когда Бог возвратил нас и начал делать нас церковью, Он излил в сердца нас что? Любовь Духом Святым. Чтобы именно этой любовью мы проявляли как церковь. Если мы проявляем другую любовь, то мы не проявляем любовь Божию, и мы не любим как церковь. Можно любить по-разному. Даже христианин может любить по-разному. Итак, гимн любви Божьей звучит послание апостола Павла, первое послание к Коринфянам. Какая глава? 13 глава. Когда ты читаешь там, обнаруживаешь, что ты раньше так не любил, и вообще ты не можешь так любить. Слишком. Это и есть параметр любви Божьей. Слушайте меня, пожалуйста. Хотя любовь Божья излилась в сердце наше, но в проявлении мы должны учиться. Поэтому, чтобы любить, как Бог любит, любить, как церковь должна любить людям, мы идем по нарастающей. Мы учимся. Где-то у нас получается, а где-то у нас еще не получается. Поэтому порой нас могут делать замечания. Мы слышим, да, правильно сделали, а у меня не получалось. А в этих вещах у меня не получается. Господи, я чувствую, у меня не получается, как здесь проявить терпение. Господи, ну помоги мне. То есть это любовь не любовь умом, любовь сердцем. Поэтому некоторые вещи, когда Павел говорит Коринфянам, когда ты читаешь, говоришь, да, я не смогу, я вообще иногда не хочу. Но Бог говорит, надо. То есть видишь, что мы учимся жить в этой любви и проявлять эту любовь. Аминь. Поэтому если где-то у нас еще не получается, мы не должны укорять себя. Мы должны молиться, чтобы Бог учил нас дальше любить. Но вы заметите, что эта любовь, о которой Бог говорит, это прежде всего не эмоционально. Он говорит, любовь долго терпит. Нам не всегда хочется терпеть. Любовь не завидует. А иногда ты чувствуешь, как что-то там переворачивается, сна нету. Любовь не ищет своего. А когда ты находишь где-то деньги, которые валяются, ты не скажешь, тут деньги валяются, но ты тоже проходишь здесь, как я. Может быть, ты возьмешь себе. Я кому-то что-то сказал. Понимаете, мы можем взять много примеров, да? Не о тебе я говорю, о себе. Я обнаруживаю, что в чем-то, как будто я продвинулся, проявляю любовь Божию, а в чем-то меня не получается, у меня проблема. Я молюсь за это, Господи, измени мое сердце, перековыряй мое сердце, сделай что-нибудь. Потому что где-то требуется проявление любви Божьей, не эмоционально. Нам легко любить, да, эмоционально. Поэтому, когда мы открываем Библию, мы можем прочитать Евангелие от Матфея. Мы читаем 5 главу с 43 стиха. Вы слышали, что сказано: люби ближнего твоего и возненавидь врага твоего.
Иисус говорит, а я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящих вас, и молитесь за обижающих вас и гонящих вас. Да будете с нами Отца вашего Небесного. Ибо Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных. Если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают и грешники? А если вы будете приветствовать только братьев ваших в одной церкви, что особенно вы делаете? Не так ли поступают и грешники? Итак, будьте совершенны. Совершенство – это цель. Мы рождены от Бога, но мы не совершенны. Если были бы совершенны, послушайте меня, пожалуйста, тогда Господь Иисус не выслали пятигранное служение, где мы читаем апостола, пророка, евангелиста, пастыря, учителей, и там написано для чего? Для усовершенствования кого? Святых. То есть они святые, но они во многом слабы. Несовершенство заключается в том, что человек не имеет достаточной способности и силу делать то, что надо. Несовершенство заключается в том, что человек не знает порой, как что правильно делать. Несовершенство иногда говорит о том, что человек порой не понимает, когда он что-то делает, что худо и что правильно. Во всем этом Дух Святой берет время, чтобы учить нас. Каждый раз, когда мы где-то уже справляемся, мы идем по пути усовершенствования. Поэтому, да, мы должны быть в неком моменте чуть-чуть быть строги к себе, но не слишком. Ты убьешь себя, потому что ты недостаточно совершенен. В некоторых вещах у тебя есть такой промах, ты думаешь, как я мог? Что со мной было? Потому что ты несовершенен. Мы возвращаемся к Богу с покаянием, молитвой смирения. Господи, усовершенствуй меня. Господи, я не хочу, чтобы я так продолжал жить. Господи, я хочу любить, я хочу быть терпеливым. Господи, помоги. Это молитва усовершенствует наше перед Богом. Аминь. Поэтому Господь говорит, мытари, оказывается, тоже могут любить те, которые любят их. Грешник, оказывается, могут дружить с теми, которые они напиваются водкой вместе и проклинают людей вместе. Иисус говорит, но если вы будете любить людей, только в вашей поместной церкви или в вашей евангельской деноминации, о чем особенно тогда вы делаете? Где тогда любовь Божия? Любовь Божия любит и православие, и католиков, и колдунов, и экстрасенсов, проклинающих нас, хотят убить из-за веры, любить. По-человечески я не могу сказать, я не смогу. Я бы звучку далеко. И Бог говорит, нет, это не так. Ты стал моим человеком. Моя любовь к тебе. Учись, чтобы поступать по этой любви. Поэтому вижу эту любовь не прежде всего призыв к нашим чувствам. Никто не сдаст экзамен, если просто призыв к нашим чувствам. Это призыв к сердцу. Даже к нашему разуму. Потому что наш разум, как начнет перечислять, как ты позавчера меня обманул, и позавчера тоже, а ты ожидаешь меня добра. То есть разум будет помнить все плохое. А Бог говорит, оставь это. Люби. Пусть Бог поможет нам, чтобы мы продолжали проявлять любовь Божию, как написано, 1 Коринфянам 13 глава. Аминь. Аминь. Церковь, мы с вами призваны именно жить и проявлять такой формой любви. Давайте прочтем дальше еще одно местописание. Там же Матфея. Мы читаем 5 главу с 14 стиха. Господь Иисус говорит о церкви. Вы свет мира. Не может укрыться город, стоящий наверху горы. И зажегши свечу не ставят под сосудом, но на подсвечнике, и светит всем в доме. Теперь, так да светит свет ваш
перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославили Отца Небесного. А что это за добрые дела, о которых Иисус говорит? Он эти добрые дела называет светом. Свет Божий. Бог есть свет. И нет в нем никакой. Рожденный от света есть. Вот об этом Иисус говорит. Братья и сестры, не всякие добрые дела являются светом от Бога. На земле очень много добрых дел. Я скажу, что даже сатана умеет делать добрые дела. Есть люди. Мы помилованы, не знаем глубины сатанинской. Есть некоторые глубины сатанинские, где сатана призывает людей подписать пакт с ними. И он обогащает их. Деньги появляются у них под матрасом. Это не игра. На земле творятся такие вещи, которые некоторые страны, некоторые города, мы с вами, мы очень помилованы, мы даже эти вещи не знаем, где это происходит в большом масштабе. Не все деньги, которые ты видишь на этой земле, являются истинными деньгами. И не всякий бизнесмен, который ты видишь, зарабатывает через этот бизнес. На земле творится такое зло глубокое, скрыто, которое порой трудно понять. Есть один феномен сатаны, когда он побуждает людей, заключает с ними договор. Это называется пакт. И он дает им много денег. Поэтому богато от богатого рознь. И эти богатые с этими деньгами творят добрые дела. И вы думаете, что это добрые дела, они выражают свет Божий? Нет. Иногда мы как церковь можем соблазниться. Вот тут церкви, я был в церкви, мне того не дали, мне того не дали, мне того не дали. А когда я пошел туда, с этими людьми неизвестно кто, они мне и то подарили. Как только я позвонил, сказал, что меня дом сгорели, меня не подарили сразу другой дом. Вот видите, как они меня любят. Это добрые дела. Сегодня мы видим разные добрые дела. И мы порой, слушайте меня, пожалуйста, мы порой будучи церковью, не понимая эти разницу, понимаете, порой, когда яблоко красное, красивое. А если кто-то пришел ночью, взял крысиный яд, и взял маленький шприц, и пошел и раз в одно яблоко. Когда завтра утром принесет, помыли и принесут нам на столе, мы никогда не сможем отличить, какое яблоко хорошее и какое яблоко плохое. Потому что мы видим внешность яблока, как они аппетитно выглядят. А на самом деле кто-то внедрил вещества, которые невидимы физическими глазами. Вот так на земле мир живет. Вещи похожие, но источники разные. Поэтому добрые дела от добрых дел разные. Мы как верующие и как рожденные свыше, мы должны иметь глаза, которые отличают. А мы, к сожалению, часто отличаем. Вот я был в церкви, что мне дали? А когда я пошел туда, мне все равно, церкви или нет, но они мне дали то и перечисляют. Ты что? Они могут убить тебя через это даяние. Да, церковь призвана творить добрые дела. Но эти дела должны быть проявлением света Бога. Любовь Божия. Свет Божий – это любовь Божия. Свет Божий – это Божья природа. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. Рожденный от света есть свет. Поэтому Иисус сказал, вы должны быть такие же, как ваш Отец. Поэтому, когда мы будем делать добрые дела, там должен быть почерк Бога. Добрые дела не всегда внешние дела. Иногда люди могут делать добрые дела, чтобы их похвалили. Иногда люди могут делать добрые дела, чтобы взять тебя как крючок. Ты же помнишь, когда ты был в трудности, ты помнишь, теперь твоя очередь. Видите? Мы бываем порой неблагодарны. Есть люди, которые тебе делают добрые дела, но ты забыл о них. Ты помнишь только плохой, который когда-то, между прочим, они сказали. Мы порой отличаем, кто делал нам добрые дела по-бесовскому, по-человечески, и кто нам делает добрые дела по Богу. Когда нам делают добрые дела, Иисус сказал,
чтобы они, ведя ваши добрые дела, что они сделали? Прославили Отца вашего. Аминь. Прославляем ли Бога, когда люди делали или делают нам добрые дела? Или мы не отличаем дело от дела? Есть добрые дела по Богу. Это те дела, которые церковь призвана делать. Итак, церковь является церковью не только потому, как они родились выше и имели Царство Божие, но потому, как они функционируют на земле. Проявляют любовь Божию. 1 Коринфянам 13 глава. Проявляют добрые дела. Добрые дела от добрых дел ростут. Итак, есть добрые дела, которые по сути добрые дела. Я молюсь за себя и за вас, да поможет нам Бог. То есть всякий раз, когда мы делаем добрые дела, даже видимо, когда правая рука что-то делает, постарайся, чтобы даже твоя левая рука не заметила это. Это трудно. Мы любим, когда нам напоминают, как же мы хорошие, делаем много добрых дел. И тогда мы чувствуем погоны. А Иисус сказал, таким образом, вы уже получили свою награду. Эти добрые дела уже не считаются. Делай доброе дело. Делай это без горести. Скажи, Господь, как мы можем делать добрые дела без горести? Мне кто-то сказал, мы можем делать чуть-чуть погромче, пожалуйста. Кто-то сказал, мы делаем добрые дела без горести. Означает, мы делаем, говорят, это во имя Господа Иисуса. Понимаете? Это может просто слова. Делать добрые дела без горести. Это означает осознать нужду ближнего. И делай это, говоря, если я находился в такой нужде, я, конечно, хотел бы, чтобы мне помогли. Поэтому я вам помогу. Все. Вот именно мотивой. Не обязательно, чтобы ты сказал, во имя Господа Иисуса. Не обязательно. Ты можешь об этом даже сказать. Ты можешь сказать, ты можешь это не сказать. Это не обязательно. Но главное, это мотивой. Главное, пережить то, что ближний чувствует. Господи, ему трудно. Я тоже человек. А если я находился бы так, нет, надо помочь. Вот это называется добрые дела по Богу. Кроме этого, есть другая сфера добрых дел Божьих. Это написано в Деяниях апостола 10 главу. Петр говорит, как Бог помазал Иисуса духом и силой, что Он, ходя, благотворяя и исцеляя всех обладаемых дьяволом, потому что Царство Божие было, Бог был с ним. Благотворили, благотворяя. Что такое благотворяя? Дело благое. Поэтому добрые дела иногда слушайте меня, пожалуйста, связаны с теми способностями сверхъестественными, дарами, которые тебе Бог дал. У меня есть проблемы в этом веке. Немногие верующие молятся Богу, чтобы Бог помог им осознать, чем они одарованы от Бога. Немногие. Кто-то мне говорит, ну дай хлеб, это добрые дела. Это одна сторона вещи. Есть вещи, которые ты никогда не поможешь человеку, давай ему только хлеб. Есть вещи, когда ты можешь помочь человеку, если ты сгонишь с него демона. Есть вещи, ты можешь помочь человеку, если ты вызвал на него помазание исцеления. Поэтому написано, как Бог помазал Иисуса из Назарета духом и силой, что Он творил добрые дела. И там перечисляется, Он изгонял бесов и исцелял больных, которые были одержимы дьяволом. Это было тоже добрые дела. Моя молитва за себя и за вас. Пусть Бог поможет нам, чтобы в этом веке, каждый, не важно сколько тебе лет, ревновал в тайне перед Богом, говорит, Господи, если чем-то ты одаровал меня, чтобы этим я служил людям, дай мне это осознать, научи меня, тренируй меня, чтобы и в этом я проявлял свет. Ты тоже знаешь, какие дары Бог дал тебе. Ты тоже знаешь, какие дары Бог дал тебе. Может быть, управитель. Может быть, это написано в послании к Коринфянам 12 главу 4 стиха. И также к Римлянам написано 12 главу, если не ошибаюсь. Он там перечисляет, кто-то Бог дал быть управителем, другой быть начальником, другой быть то-то, то-то. В церкви мы нуждаемся в многих дарах. Не просто, да, у нас есть
Стол предложения – это одна форма добрый день. Есть другая форма добрый день. В церкви должны быть люди, которые исцеляют больных, потому что Бог дал им помазание исцеления, которые изгоняют бесов, потому что Бог дал им помазание изгоняния, которые пророчествуют, потому что Бог дал им это, которые являются управителем. В церкви, Дом Божий, мы нуждаемся в ключе фигуры здесь. Нам нужны разные направления диаконского служения. Люди, которые могут что-то делать. Мы прочем Римлянам, вы увидели там, есть управитель, есть распорядитель, есть дающий, как их назвать, спонсоры церкви, раздавать. То есть это написано в Библии, это не мои слова. Это все называется «дари от Бога». А в нашем веке проблема в том, что мы все связали с пастором. Пастор то не сделает, а он всего лишь человек, у него может 2-3 дара. Он не может быть Богом. Требуется много людей в церкви, которые кто-то исцеляет. Не обязательно, чтобы пастор молился за исцеление, не обязательно. Когда я начинаю служение исцеления Христа Спасителя, хорошо. Но вы понимаете, что не обязательно, что вот пастор только ты делаешь все, не получается. Вот поэтому некоторые церкви, подобные наши, не растут. Не потому, что у вас плохой церковь, пастор, но может быть. Но потому что мало проявлены людей в дарах. Да, бывает, что иногда в некоторые африканские церкви там один пророк, он все делает за всех. Но есть такой, но, наверное, он, не знаю, шутник как Христос. Увы, я не такой. Поэтому нуждаемся, чтобы были много. И того, и того, и того. Я только рад буду. Если будет такая команда, один делает то, другой делает то. Потому что Григорий, благословен, потому что я чувствую, это мое. И ты делай. Много евангелистов должно быть, которые проводят. Пастор, когда же ты проведешь эту евангелизацию по улицам? У меня этого нету. Я даже не знаю, как это начать. Ну, муж побьет меня камнями, мне уже все равно. Отправить меня на небо. Но я не умею это делать. А все ждут от пастора. Пастор, когда у нас будет дом молитвы, наверное, пастор, ты плохо молишься. Почему до сих пор, 13 лет, Бог тебе не дали деньги на дом молитвы? Давайте я вас спрошу. Дом, где мы сидим сегодня? Это армия спасения, большое здание, да? Я скажу вам тайну. Не их пастырь это купили. Кто-то был в этой среде, которые зарабатывали, хорошо Бог проговорили, скажи, пора купить это для моих детей. Для пастыря были сюрпризы, вау, он даже знает, чего начать. Неужели это все наше? Вот и все. Поэтому кто-то финансист, кто-то того, кто-то, это все дары от Бога. Но люди не ревнуют о том, что знают, что Бог вложил в них. Спроси, какой тебе дар, я не знаю. А ты скажи мне, какой у меня дар. А кто я такой, чтобы тебе сказать? Да иногда пророчество Бог может сказать, но не всегда, это исключение. Люди должны работать с собой, искать Бога в тайне, знать, как бы пробовать там. Сейчас мы начали развиваться по министерству церкви. Ну куда туда ходит? Кто-то говорит, министерство, я еще подумаю, а смогу ли я? И вообще у меня, что я там буду делать? Ну иди попробуй, может быть у тебя есть дар в этом. Потому что когда мы обнаруживаем свой дар, и мы начинаем учиться и тренироваться в этом, сначала может быть ничего не получается. И потом может быть много ошибок. Но Боже, мы сможем проявлять через это свет Божий. И люди будут получать реальную помощь. Человек должен был умереть. Ты помолись за него, он исцелится, живет еще 100 лет. Разве это не радость? И этот человек будет прославлять Бога повсюду. Сказали, я умирал, но эта церковь помогли мне. Вот эта женщина помолилась, самолет что-то просто. Слава Богу за ним. Разве это не то, о чем говорится в Библии? Когда Иуда и апостолы, они делали добрые дела, раздавая деньги, которые у них бывали. Иисус делал акцент не на это. Он делал акцент на те дарования, способность, которые имеет. Поэтому в Деянии 10 написано, что он был помазан отцом духом и силой. Что он, благотворяя, творил то и другое. И все люди, которые получали благо таким образом, они прославляли Бога Отца. Об этом написано в Библии. Ты уйди с Богом. Пусть Бог откроет тебе, какие дополнительные дарования ты имеешь. Пусть это в оборот. Пробую. Пробуй где-то, на улице, на работе, в церкви. Я только за благословение тебе. Я даже, у тебя это есть, проходи сюда, сделай.
не получили, второй раз я к тебе туда принесу. Пока не получится, чтобы люди начали прославлять Бога через твои дары. Почему бы нет? Это и есть церковь. Я скажу вам правду, мало где об этом говорят. Мало. Народ Божий научен. Мы не знаем, что это нужно. И неудивительно, что Бог не очень прославляется в нашей жизни. Пусть от сегодняшнего дня все изменится во имя Иисуса. Итак, первое, это любовь, функциональность церкви, это любовь. И это проявление добрых дел. Второе, церковь, чтобы это была церковь по Божьим мерилам, церковь должна содержать в себе присутствие и проявление Духа Божьего. Скажи присутствие и проявление Духа Божьего. Аминь. Аллилуйя. Как узнать, что эта церковь является церковью Иисуса Христа на самом деле? Братья и сестры, на земле были и будут разные церкви, в том числе и церковь сатаны. Но наставник говорит, что в некоторых континентах у сатаны самая большая церковь. И не будет так. Аминь. Кто-то скажет, а где его церковь? Весь мир принадлежит ему. Все, знаете, на земле много колдунов, экстрасенсов, все это служители сатаны. Когда вы видели по телевизору в России, чтобы царство, чтобы церковь показать по телевизору, как они начали демонстрировать силу Божию. Сказали, нет, вы что? А колдуна можно перекос. Скажу вам тайно, дело не в мире, дело в церкви. Церковь не ревнует об этих позициях. Церковь, истинная церковь, содержит в себе Дух Божий. Где Царство Божие, там Дух Божий. Где Дух Божий, там Царство Божие. Как Царство Божие не видим, так и Дух Божий не видим. Проявление Царства Божия и есть проявление Духа. Проявление Духа Божьего и есть проявление Царства Божьего. Поэтому Иисус сказал, одна вещь Он сказал, дважды, чуть-чуть по-разному. Он сказал, если я Духом Божьим изгоняю бесов, то Царство Божие достигло вас. Говоря о Духе, Он упомянул о Царстве. Эти две вещи очень связаны. Эти две личности связаны. Царство Божие и Дух Божий. Где Царство, там Дух. Где Дух Божий, там Царство. Поэтому, если Дух Божий не проявляется, Царство Божие не проявляется. Помните, Едем – это физическая территория. Но туда Бог спустил рай. Церковь – это физическая как бы организация, в кавычках говоря. Но туда Бог спускает что? И что может показать нам, что эти люди собраны, они действительно церковь. Один из параметров – это проявление чего? Царства Божьего. Или проявление Духа и силы. Аллилуйя. Давайте прочтем Римлянам, 8 глава, 9 стих. Но вы не по плоти живете. Церковь живет по плоти. Аминь. А живет по духу. Скажи по духу. Скажи, я живу не по плоти, я живу по духу. И да поможет мне Бог. Если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот не его. Некоторые церкви, они не Христовые. Как узнать? Если люди не наполнены Духом Христов, если Дух Божий не живет в них, то они не Божьи. Они могут делать внешние добрые дела, собираться вместе, но там нет ни Царства Божьего, ни Духа Божьего. Но если мы принадлежим Христу, принадлежность к Христу означает, Он дал нам от своего Духа. Вы меня слышите? Принадлежать Богу означает, мы имеем от Него Духа Его. Если кто не имеет Дух Божий, Дух Христовый, он не принадлежит Христу. Он может читать молитвы и выучивать всю Библию наизусть, если в нем
не вошел Дух Бога или Дух Иисуса Христа, он не принадлежит Христу. Подобно и церкви. Если в церкви люди, которые являются церковью, каждый из них не имеет Дух Христов и не собирается вместе, имея Дух Христов в себе и посреди, эта церковь не Божья. Вещи могут быть хорошие, может быть прекрасные дома, может быть там хорошее песнопение, но если Дух нет там, то эта церковь не Христов. Теперь как узнать и как сделать, чтобы мы стали церковью Христовой? Мы должны быть наполнены Духом Божьим. Теперь вопрос, как же знать, что мы наполнены этим Духом? Дух-то не виден. Человек может быть наполнен чем угодно. Человек может быть наполнен эмоциями. Человек может быть наполнен душой. Человек может быть наполнен философией. Мы можем быть наполнены чем угодно. Но если мы наполнены Духом Божьим, то должны быть вещи, которые покажут, что мы или эта церковь наполнены Духом Божьим. Слушайте меня, пожалуйста. Дух не виден, как и Царство Божье. И Иисус сказал, Царство Божье не приходит приметным путем. Вы же русские ребята, вы понимаете, да? Ты не можешь шупать и увидеть, о, вот там Царство Божье приходит. Нет, как будто бы ничего не происходит. Но Он говорит, между прочим, для тех, которые родились в Царстве, для тех, которые приняли Царство, Он говорит, Царство Божье внутри вас есть. Другими местописаниями объясняется, Царство Божье посреди вас есть. Как это узнать? Понимаете, мы человеки, душа наша очень хитрая. Мы можем как бы уговаривать себя. Мы можем убедить себя. Я дитя Божие, у меня Царство Божие, у меня Царство Божие. Тупо, грубо так повторять. И никогда не иметь Царства. Если мы возьмем обезьяну и начнем крутить песнопение, любимое песнопение постоянно, эта обезьяна будет чувствовать эти песни, и во время песнопения будет видеть, как ты понимаешь руку Богу. Эта обезьяна смотрит тебя целый год, и он тоже услышит песни и начинает вот так делать. И как вы думаете, эта обезьяна славит Господа? Мне кто-то сказал, Кирквард, да. Не знаю. У меня проблемы с этим обезьяной. Вот иногда так и бывает в церкви. Мы что-то делаем, и поднимаем руки, и делаем какие-то внешние добрые дела. На самом деле мы можем не иметь Дух Христов. Теперь как же знать, что эта церковь является церковью по сути, потому что в них Царство Божие, и в них кто? Самое первое. Слушайте меня, пожалуйста. Самое первое. Что показывает, что в людях есть Дух Божий. Это то, что мы говорили. Это проявление истинной любви Божьей. Это самое первое. Второе. Как мы можем еще знать? Потому что иногда вопрос любви и организация сатанинской тоже может творить добрые дела. Поэтому мы можем запутаться. Поэтому один параметр недостаточно. Нам надо увидеть хотя бы 4 параметра. Второй параметр. Наличие Духа или Царства – это само проявление Духа и Царства. Когда мы откроем, например, 1 Коринфянам, 4 глава, 20 стих. Запомните местописание. 1 Коринфянам, 4 глава, 20 стих. Ибо Царство Божие не в слове, оно в силе. 1 Коринфянам, 12 главу, с 1 стиха. Не хочу вас, братья, оставить в неведении о дарах духовных, зная, что когда вы были язычниками, то ходили к безгласным идолам, как бы вели вас. Потому сказываю, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса. И никто не может назвать Иисусом Господом, как только кем? Духом Божьим. Это более сложный вопрос, связан с исповеданием Иисуса Господа. Вы знаете, что любой человек, не будучи верующим, искренне, может сказать, да, я слышу, Иисус Господь, да, есть такой Господь Иисус.
Он сказал об этом спокойно, не заболели, не умерли. В то же время он может быть сатанистом. О какой исповедании идет речь? Сегодня, особенно в этих странах, где культура стала, по крайней мере, христианской, любой, будучи в грехах, будучи даже там под наркотиком, можно сказать, да, я слышу, Иисус Господь не умрет, живет. Как будто бы он сугубо верующий. Он может что-то там колдовать и при том сказать, надо креститься, потому что есть Спаситель Иисус. В то же время оставаться колдуном. Люди не умирают. Почему? А какой тогда он говорит, что никто не может произносить? Один из элементов, связанных с этим, это когда Дух Святой проявляется в человеке. Если какой-то Дух проявляется в человека, и этот человек наполненный Духом и водимый этим Духом, если в это водительстве он говорит анафема на Иисуса, то есть Дух, который проявился через него, не исповедует Иисуса. Поэтому этот человек имеет совершенно другой Дух. Во время проявления изгнания, этот Дух может заговорить плохие вещи и даже хуля на Иисуса. Но это злой Дух, который мы изгоняем во имя Иисуса Христа. Аминь. Сам человек не такой. Это был иной Дух, который проявился, потому что был и в его жизни. Теперь мы изгнали. Там не говорится о служении освобождения. Там говорится о наполнении и проявлении Духа. Ну, например, когда человек встает и начинает пророчествовать. Есть такое проявление. Если проявление пророчества, человек в своем пророчестве говорит хуля о Иисусе, это же Дух, который проявился через него. Это не Дух Божий. С этим человеком надо поработать. Есть еще другие моменты, которые я сегодня не буду, чтобы не ушли в сторону, связаны с исповеданием, о которой Павел говорит. Итак, исповедовать Иисуса Господом, я даже буду говорить о том, что не просто Иисус вообще, потому что есть имя Иисус, еще мало о ком говорит. Знаете, в Старом Завете много людей носили имена Иисус. Сказали, Иисус, иди сюда. Это же не значит, что... А у мусульман, да, имя Иисус очень распространено. Там или Иса. Там у меня есть друзья, его зовут Иса. Ну и что? Теперь он тот Иисус? Понимаете, само имя Иисус в нашем человеческом языке мало о чем говорит. Дело в духе связано с этим именем. Поэтому, если люди кричат во имя Иисуса, еще надо знать, о каком Иисусе он говорит. Потому что многие Иисусы могли быть. Поэтому Иисус сказал, многие придут под именем моим, скажут, это я. А что он говорит? То есть многие скажут, я Иисус. То есть мы не должны идти на поводу из-за этих имен, но мы должны идти за Духом. Хорошо. Проявление Духа, апостол Павел также говорит об этом, что когда я приходил к вам, я приходил, вел себя так, как будто я мало чего знаю. Кроме Иисуса Христа и притом распятого. Но слово мое, 1 Коринфянам 2 глава, 4 стих. Слово мое и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении Духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на человеческой мудрости, но на проявлении силы Божьей, силы Царства, силы Духа. Аминь. Поэтому иногда, чтобы знать, что эта церковь является церковью Иисуса Христа, там должны происходить чудеса во имя Господа Иисуса. Аминь. И самые первые чудеса, которые показывали, что Иисус принес иное учение, это написано в Евангелии. Что они видели, когда он проповедовал? Самые первые чудеса, которые отрезвили людей, что действительно это совершенно иное учение и иной пророк. Что это было? Аминь. Изгнание бесов. Если в церковь не изгоняет бесов, это минус, который можно указать, что скорее всего в этой церкви нет Царства Божьего. А вот тут мы приехали. Вы заметите, что даже многие церкви о бесах даже не говорят. Не боятся трогать это. А если говорят, то все остается в слове. А Павел говорит, не в убедительные просто слова, но в проявлении Духа и силы. И Иисус сказал,
Верующего меня. Когда Царство Божие придет на вас, когда Дух Царства будет на вас, то вы будете изгонять бесов. Поэтому, когда народ спорили с Иисусом, он не спорил с ним, но они спорили с ним. Когда они спорили с Иисусом, он сказал: вы укоряете меня, что я принес плохое учение, что я действую от Вельзевула, какой-то бесовский дух? Нет. Если я действую от Вельзевула, то от кого ваши собственные дети действуют? Вы не знаете, что он там говорит. Он говорит: ваши дети 2 года тайком от вас ходят за мной, слушают мое учение. И вы заметили, что когда я посылаю их, они начинают что делать? Изгонять бесов. Он говорит: это ваши собственные дети. Вы не посвящали их Вельзевулу. Но как же у них получается, наяву они изгоняют бесов? Это самая первая демонстрация, которая показывает, что Дух Божий находится там. Потому что только Духом Божьим Иисус Христос мог. Только Духом Божьим апостолы могли. И родители отрезвили, сказали: кстати, наши дети никогда не были связаны с Вельзевулом. Они побыли с ним, и они тоже изгоняют, как он. Вау! Они удивились. Иисус сказал: это доказательство, что Царство Божие достигло вас. То есть Царство Божие дает себе знать через изгнание бесов. Я молюсь, чтобы Бог дал нам совершенство во Христе, чтобы где бы вы ни были, могли изгонять бесов во имя Иисуса. Это подтвердит, что высокий Дух находится на вас, и в вас, в нас, Царство Божие. Когда бес изгонен, мы верим, что там Царство Божие. Аллилуйя. И чем более изгонен именем Иисуса. Да, сегодня на земле есть разные проблемы. На земле, да, много проблем. Есть люди, которые изгоняют бесов, которые не являются церковью Иисуса Христа. Есть такое. Теперь понес вопрос: а как они смогут? Если только церковь могут, а почему тогда и даже мусульмане сегодня изгоняют бесов? Они не исповедуют Иисуса. А вот тут мы сталкиваемся с различными проблемами. Как это колдуны некоторые могут снимать порчи и изгонять без проклятия из кого-то? Подожди, они же колдуны, они же слуги сатаны. Но как им удалось? Понимаете, появляются разные вопросы. Эти вопросы мы разбираем по четвергам. Но одно знаем, что один из параметров церкви, что это истинная церковь, один из параметров, это то, что церковь из-за присутствия и помазания Духа, они могут изгонять бесов. Если мы учимся в этом направлении, надо бить дальше. Если не получается сегодня, завтра получится. Если завтра получается, послезавтра. В конце концов, когда-нибудь получится, потому что в тебе Дух Христов. Третье. Итак, как же нам узнать, что церковь это церковь Иисуса Христа? Это не просто организация, но истинная церковь. Я говорю не церковь Дома Божия, я говорю в общем, в Богоместной церкви. Мы можем еще знать один еще дополнительный момент здесь, один еще дополнительный параметр. Это не только сила Духа, которая будет проявлена, и даже через изгнание бесов, через иные языки или исцеление, или наступать на земле на скорпионов, не только через эти демонстрации. Потому что Дух может проявиться. Но есть еще испытание самого Духа, который проявляется. Поэтому здесь дело более тонкое. Поэтому в Библии мы читаем об одном даре, который называется дар распознания и развлечения духов. Сегодня, как никогда, на земле мы нуждаемся в этом даре. Это дар не только... Слушайте меня внимательно, когда я говорю. Потому что люди любят утрировать то, что я говорю. Не только могут давать о себе знать во служении, освобождении, чтобы различать, какой дух здесь проявляется. Я считаю, что дар развлечения духов проявляется по-разному. Распознать духа во время служения освобождения – это самое такое минимум, что должен делать этот дар. На самом деле, этот дар дается церкви для того, чтобы распознавать духа, который ведет
учителей и пророков. Да, Петр и Павел, они еще будут говорить о лжи просто братьев, они будут говорить еще о лжи апостолов, они будут говорить о лжи пастыря. Да, и то, и другое имеет место. Но вы должны понимать, есть доминирующее служение, на которое сидит церковь. Это слово и откровение. Слово течет чаще всего через учителей, и откровение течет чаще всего через пророка. Поэтому именно Петр будет делать больше акцент на это. Да, иногда бывают лжи учителей, бывают лжи пастырей, лжи евангелистов, все бывает. Но лжи евангелисты, им их трудно распознать. И чем более они учительство. Учительство – это воспитание людей, которые создают определенную культуру. В этой церкви и в разных поместных церквях в этом городе вы увидите, как Царство Божие переломляется по-разному. Это называется культурой данной поместной церкви. Из-за чего? Из-за учения. Где-то больше учат о сверхъестественных вещах, о изгнании бесов. Другие места больше учат о благодати, даже бесы не касаются. Вы заметили это? Где-то учат больше о прославлении, люди живут в прославлении. Там есть такая церковь, как это. Там Хильсо, это что? Там такое прославление. Я говорю, Господи. Это называется культура определенной поместной церкви. Из-за чего? Не из-за евангелистов туда приезжали, нет. Из-за учения, из-за откровения. Поэтому дар распознания духа прежде всего рассчитан на то, распознавать духи, которые ведет и действует через учителей и через пророков. Вот это самая главная цель. Увы, когда это дара нету, или когда она есть, но очень развита, мы сталкиваемся с проблемами. Мы можем видеть проявление духа, но не знаем, что это за дух. Давайте откроем Второзаконие, 13 главу. Я читаю с 1 стиха. Если восстанет среди тебя пророк или сновидец, и представит тебе знамение или чудо, и сбудется то знамение или чудо. Видите, Бог допускает, что даже сновидец может совершить чудо. И пророк тоже. И Бог утверждает, что это может сбудиться. Он же сбудется. О котором он говорит. И притом скажет тебе, пойдем следом богов иных. Все. Поэтому иногда чудеса люди могут совершать, хотя там Дух Божий нету. Поэтому одно проявление мало, это надо, но мало. Понимаете, я чувствую, что здесь мы можем воспитать апостолов. Вы можете знать все о Царстве Божьем. Аллилуйя. Бог никогда не опаздывает. Потому что я здесь живу учить. Понимаете, тренер никогда сам не забивает гол. Ай, ладно. Нет, я как-то повторю. Тренер никогда сам не играет там в матч в футболе, не забивает гол. Поэтому никогда не получает приз за гол. Ну, он там за кулисом стоит, только орет. А получают призы другие. О, Господи, помилуй. И сбудется то чудо или знамение, и потом скажет, теперь-то, видишь, как я творю чудеса? Иди за мной, к иным богам. Бог говорит, шш. Было проявление. Но дух, который делали это, не от меня. Факт, когда после этого человек начинает говорить много об Иисусе, или тайным образом привлекать людей к иным богам, или к иным поклонениям, которые не библейские. Знай, какое бы там проявление ни было, там не Дух Божий. Это не церковь.
Иисуса Христа. Поэтому после того, как мы увидели чудеса в церкви, как мы изгоняли беса, вы должны после этого сесть там и смотреть, и слышать, что же учат, о каком Боге и каким образом. Знаете, люди могут учить о Христе по-разному. Люди могут учить о Боге по-разному. Матфея, 7 глава, мы читаем с 15 стиха. Берегитесь лжепророков, которые приходят к вам в овечьей одежде, а внутри суд хищник, волки. Волки хищник. По плодам их узнаете их. И Господь Иисус много чего там говорит о смоковнице, о том, о другом, и потом Он делает вывод. Всякое дерево, не приносящее доброго плода, срубают. А всякое дерево, приносящее доброго плода, что делают? Очищают, лелеют, чтобы еще больше приносил. Итак, по плодам их узнаете. Всегда это вопрос посреди учителей. Что за вопрос, о чем Иисус говорит? Значит, человек может прийти, изгонять бесов, натворить чудеса, исцелять больных, и не учить о другом Боге, или не учить превратно об Иисусе, но плоды у него могут быть худые. И если плоды худые, скорее всего, скажи скорее всего, там действовали Дух Божий. Теперь вопрос, что это за плоды? О чем Иисус говорит? Кто-то мне сказали однажды, это грехи. Если человек верующий еще согрешил, значит он уже... Ой, понимаете, если это апостол Иоанн говорит, все мы много, а вообще тогда караул, тогда церковь Иисуса не существует вообще. Есть ли человек в церкви, который никогда за 10 лет не согрешил? Ни мысленно, ни глазами, ни устами и ни делом. Есть такое? Нет. Но одно есть, что когда мы осознаем, нам становится плохо и бегом к покаянию. Именно дух покаяния. И совесть, которая обличает нас, и говорит, что у человека дух, а если совесть не обличает, человеку сердце в греха или чувство угрызения совести в грехе, вот тогда вопрос, дух ли Божий с ним или нет. Потому что дух Божий ведет нас к чему? К покаянию. Поэтому мы читаем здесь, и там написано, по плодам знаете. Потому что плоды, говорится здесь, это само поведение и отношение человека в разных сферах. Самое первое, это сфера семьи. Если в семье человек ведет себя неправильно, и при том не просто случайно время от времени, но это его, как бы, его культура такая, его отношение такое, скорее всего, с этим человеком не Дух Божий. Речь не идет об ошибках в семье. Речь идет о грехах. Человек может промахнуться. Но Давид промахнулся. Ну что, теперь он не был с Духом Божьим, он был с Духом Божьим. Но он вернулся к покаянию. То есть речь идет об этом. Речь идет о культуре в семье и об отношениях. Хорошо, давайте я возьму пример. Если человек говорит так, мы Христов, все нам позволительно, так же написано, да? Мы свободны. Поэтому, я могу иметь 2 жены и при том служить Богу. Скоро, очень скоро, Дух Божий оставит этого человека. Понимаете, да? Я беру, конечно, не как крайности, но есть такое. Если человек поносит своего мужа, оскорбляет, ни во что не ставит, детей не занимается, она там как разбойница, а потом приходит в церковь и пророчествует, учит. Скорее всего, скоро, очень скоро, Дух Божий оставит эту женщину. Потому что у Бога есть порядок. Я начинал с этого, что в саду Едемском, как только Бог спустил туда рай в Едем, и поместил туда человека, сразу Он дал ему что? Закон. То есть у Бога есть законы. Закон означает ограничения, по которым мы должны жить. Как только мы выходим с этих ограничений, Дух Божий может оставить нас. Поэтому
Давид будет молиться: о Господь, Духа Своего Святого не забирай меня. Потому что почувствовал, что он шагнул границы слишком далеко. Через эти ужасные люди. Поэтому он почувствовал, что что-то я могу потерять. И он молится об этом. Это царь Давид. Он помазан человек. Это не пустые молитвы. Он знает, о чем он говорит. Но бывает, дети Божьи, которые сгоняют бесов, пророчествуют, учат, мы можем идти так далеко. Есть риск, что Дух Божий может оставить человека. Когда Дух Божий оставляет человека, человек это не чувствует. Я могу показать местописание, где пророки думали, что они еще в духе. А Михаил сказал: давно еще. Они говорят: как, с меня? Ты что, не может быть такого. Говорит: ты обнаружишь. То есть это может быть незаметно. Человек поет, как обычно, проповедует, как обычно, а на самом деле духа там уже нет. Мы переходим на измерение церкви. Это может просветиться все церкви. Поэтому Павел говорит: вы начали хорошо. Вы начали в духе, чего теперь вы заканчиваете плоть. Почему он говорит заканчиваете? Что они умрут? Нет. Это что они выйдут с границы Божьей. И они будут идти по плоти, и не осознавая, что все давно стало плоской, и Духа Божьего там уже нету, и церковь уже не церковь Иисуса Христа. Но внешне, структуры, песнопения, проповедь, все будет выглядеть окей. Вот об этом идет речь. Поэтому плоды, это может быть в семье. Плоды, это может быть в церкви. Скажи: в церкви. Аллилуйя. В церкви, Бог требует. Ну подождите, когда мы читаем Библию, мы читаем об этом. Как апостолы кричат об этом. Не делайте то, не делайте то, не делайте то, не делайте то. Послание к Коринфянам, послание к евреям, послание к римлянам. Разве не об этом говорится? Бог всегда указывает на ограничения. Эти ограничения означают дорога, по которой Он остается с нами. Как только мы выезжаем оттуда, Он желает вернуть нас. А если мы убежали слишком далеко, Дух Божий останавливается, уходит. Это не популярное учение, чтобы церква учили, что Дух Святой может оставлять церковь. Вообще есть такая теория, что Дух Святой дан один раз и никогда не уходит. Есть такое. Но кто-то сказал, что это было в Старом Завете. Они же не родились в этом духе, они просто получали это как помазание. А в Новом Завете мы родились в этом духе. Если мы родились, как он может быть? Вы просто не понимаете, что происходит. Вы просто не понимаете, что происходит. Может. Поэтому апостол говорит: испытывайте себя, вы верили вы. Испытывайте себя. И то происходит. Дух Божий с вами или нет? Разве вы не знаете, что вы храм Духа Святого? Сделали ли члены организма Христа, члена блудницы? О чем он говорит? Он говорит, что мы обезопасит нас. Потому что может быть такая граница, что Бог сказать: так, все, иди, все. Кому меч, кому ад. Это Бог. Бог иногда может быть очень жестким. Не жестокий, а жестким. Поэтому он может забрать Духа Своего Святого, неважно, в Старом Завете или в Новом Завете. Поэтому плоды нужны. Аминь. Кто-то говорит: ну если я изгоняю беса, это мои плоды. Это тоже плоды, но не об этом идет речь. Не об этом идет речь. То есть плоды в семье, плоды в церкви. Плоды везде. В общем, плоды означает поступать везде по Духу Христову. В любви, в покаянии, в терпении, в сокрушении. Если ты где-то ошибся, признайся, скажи: ошибся, согрешили против тебя, прости, помолись за меня, чтобы Бог меня не наказал. То есть это смирение. Это смирение. Когда человек выдает очень большие пророчества, даже огонь вызвал с неба, а в смирении ноль. У меня вопрос: Божий ли человек ли это или нет? Там только что скажет: все. Хочет показать, он как-то, теперь он как-то второй Иисус, что ли, а мы тут звать нас никак. Это вопрос: Божий ли человек? Заметьте, Божьи люди всегда готовы к тому, что у кого-то толкать вперед. Заметили, как Моисей это делал? О,
Если мы на все перешли в дух пророчества, все стали пророк, не только я. Видите, это смиренный человек. А другой говорит, нет, только я. Вы все будете только приносящие жертвы. Не дай Бог, что мой микрофон кому-то передадут. Нет! Это вопрос, с этим служителем Бог или нет? Матфея, 24. Мы читаем с 3 стиха. Когда же сидел Иисус на горе Илионской, то приступили к нему ученики его наедине и спросили: скажи нам, когда это будет? Какой признак твоего пришествия и кончины века? Иисус сказал им в ответ: берегитесь, чтобы кто не прелестил вас, ибо многие придут под моим именем и будут говорить: я Христос, и многие прелестят. Это говорит о откровении Антихриста в завуалированной форме. Если какой-то служитель слишком много берет на себя, и уже в его поведении и лексиконе, как бы он заменитель Иисуса на земле, это проблема. Скорее всего, Дух Божий в этой церкви скоро не останется. Когда они были на горе в день преображения, будучи под помазанным Духа, Петр сказал: сделаем здесь 3 кущи. Одно будет принадлежать Илии, другое будет принадлежать Моисею, третье будет принадлежать Иисусу. Вы понимаете, о чем говорится? Мы хотим, чтобы эти 3 жили с нами. Сделаем их обитель, чтобы они жили с нами. Бог сказал: нет. Сделаем только одну кущу. Иисус. Ибо Он Сын мой, и Ему надо слушаться. Поэтому всякий, кто хочет построить скоро кушать для кого-то, Дух Святой может уйти оттуда. Или кто хочет построить себе кушать, как будто он там заменитель Иисуса, Дух Святой может уйти оттуда. Поэтому мы должны испытывать также наши служители. Как испытывать? Не то, что усложнять им жизнь и служение. Не об этом идет речь. Смотрите, насколько он растет в смирении перед Богом и перед кем еще? Людьми. Это очень важно. Это очень важно. Моисей, в книге Моисея написано, если я заканчиваю, что Моисей был самый кроткий, кратчайший человек на земле. У меня вопрос к вам. Кто это написал? Это что? Как вы думаете, Виша, когда он писал так, он хвалил себя? Аллилуйя. Он был самый кратчайший человек на земле. Но вы заметите, что Моисей мог гневаться, мог повелеть, высказать слово, что земля треснулась и идолопоклонники попали туда. А иногда он заступался в слезах за своих, хотя они плохо к нему относились перед Богом. А иногда, когда Марьям или вместе с Аароном наехали, что он сделал? Он не ответил. Он упал на колено и сокрушался. И Дух Божий пришел, сказал: кто посмел? Это написано в примере нам. Если Бог воздвигает тебе служителя, даже на маленьком уровне, учись у Моисея. Ну, конечно же, мы учимся у Иисуса. Но есть люди, которые более, как это сказать, более естественны для нас, нежели Иисус. Да, Иисус стал как мой.
Но вы заметите, что Иисус не очень-то очень как. Он вообще был без греха. Вы должны не забывать эти вещи. Он по природе был без греха. Дух, душа и тело полностью. Назарет с другой матери вообще он Бог. То есть вы должны это замечать. Вопросы усовершенствования в характере, в культуре. Иисус, Он пример нам, но не очень. Поэтому Павел говорит, подражайте мне, как я. Почему он не говорит, подражайте все Христу? Он понимает, что Иисус это такая высота, что мы вообще о Иисусе мало знаем. Мы читаем о нем, как он жил, например, в доме отца, там написано, он был послушанием у родителей, у Бога. А как это проявляется в деталях, мы не знаем. Мы не знаем. И вообще, чем он занимался, когда были ему 16 лет, все ребята дружат друг с другом. А я не думаю, что вокруг Иисуса дружили только святые ребята. Скорее всего, иногда его провоцировали. Как он реагировал? Поэтому, да, наш потолок это Иисус. Но нам порой требуется некто, кто такой же слабый, как мы. И когда мы знаем, что если он смог, значит, я такой же слабый, значит, я тоже смогу. Поэтому Павел в этом ставит себя между Иисусом и он не берет вместо Иисуса. Нет, он просто понимает, что прыгнуть на уровень Иисуса это высота. Поэтому надо взять того, кто такой же слабый, как мы. Который родился тоже несовершенный. Вот Павел говорит, я самый подхожу, я вообще не худейший. Вот подражайте мне, как я стараюсь. Идите по стопам моим, потому что я подражаю Христу. Видите, мы никогда не хотим брать пример кого-то. Если какой-то служитель не берет пример какого-то другого человека, который повыше в служении, чем него, он гордится. Запомните это всегда. Дух Святой не будет любить использовать. Ты скажешь, а мой потолок это Иисус. Правильно. Наш потолок все Иисус. Другого нету. Но магнуться за Иисуса это тяжело, потому что в некоторых вещах ты просто не знаешь, как бы Иисус поступил. А нам написано в Иисусе, но не написано детально. Написано кусок, когда он до 12 лет и даже выборочно, а потом написано, когда он был в служении. И в основном написано о служениях и о проповедях. Нам не написано более конкретно, как он делил деньги. Знаете, у них бывали пожертвования. Кто носил пожертвования? Вот. Как он давал распоряжение, об этом не написано. Там написано, что они заботились о нише. Сколько он выделял о нише? Не написано. Видите? Поэтому нам трудно это уловить. Поэтому Павел говорит, ребята, вам тяжело. Вот, но я более близок к нему, потому что я где-то преуспел. Поэтому, чтобы вам не магнуться на Иисуса, хотя бы на меня. Вот подражайте мне, как я Христу. Вот так вы узнаете людей смиренных. А если тебе кричит, я сам с усами, я все говорю всегда правильно, я никогда не ошибаюсь, бегите оттуда. Там нету Дух Божий. Там нету Дух Божий. Нету такого. Только Иисус мог так сказать. Даже Павел не говорит так. Он говорит, я падаю, но стремлюсь. Не достигну ли я? Я не совершенный, но я сын. Вот это показывает смиренный человек. Порой он говорит, в безумии хотели бы возгордиться. Вот вообще я послушал третьего неба. Ладно, вы меня просто спровоцировали, я успокоюсь. Видите? То есть он понимает, что он не такой, как Иисус. Он стремится. Это называется смирение. Когда человек не смиренный, это опасность, что человек может идти не по правильному пути. И вся церковь может идти не по правильному пути, и Дух Божий может уйти. И церковь сохранит внешней формой, а Дух Божий уже там нету. Поэтому кто-то мне сказал, я заканчиваю, что они где-то нашли, где находились. Кто-то мне еще сказал, кто-то пророчит, что Бог восстановит Едем на земле. Я-то не против, но я верю, что не тот Едем, как раньше. Потому что на тот Едем, она была тот Едем, что туда Бог спустил что? Но когда Бог забрал, книги Бытия 6 глава, когда Бог забрал Духа Своего с земли, не вечно Дух моему быть пренебрегаем человеком, и Он забрал своего Духа. Поэтому этот Дух и Царство, которое было в Едеме, также было, и сад остался всего лишь садом человеческим. Поэтому найдешь Едеме, я не гарантирую, что там благословение. Это всего лишь кусок земли. Также и некоторые церкви.
Когда Царство Божие взять, церковь продолжает функционировать внешне, но Дух Божий там нет. Поэтому не всякая церковь является церковью Иисуса Христа. Церковь – это не дома. Церковь – это люди. Это не просто экклезия, призван, как написано, призван спасен. Не только, глубже. Это люди, имеющие глубокий, высокий статус от Бога на этой земле, которые собираются вместе, чтобы двигать интересы Царства Божьего. Ты должен молиться, чтобы Бог открывал тебе, что ты можешь делать для прославления Иисуса. Ты должен знать, молиться, чтобы Бог открыл тебе, какой дар Он тебе дал. Ты должен научиться приходить, использовать этот дар. Я тебе буду поощрять всегда, даже с ошибками. Действуй, чтобы люди видят добрые дела твои. Свет Бога, они воздали Богу. Многие люди могут прийти к покаянию, только если они увидят сверхъестественное. Знать об этом. Даже у Иисуса там было. Он сам сказал, вы не уверуете, если не увидите чудеса. Если в их время так было, чем будет сегодня, когда много атеистов? Поэтому чудеса необходимы в церкви. Начните молиться чудеса. Начните молиться дерзновенно в любом месте. Делайте, творите чудеса. Призывайте то, что должно быть. Призывайте изменения в жизни. Говорит, Дух Божий посреди тебя. Сегодня ночью Бог поговорит. Начните говорить вещи. Начните исповедовать. Верите. Потому что чудеса должны сорваться. Тогда вы увидите, как церковь в России начнет расти. Аминь. Аллилуйя. Давайте встанем и поблагодарим Господа. Спасибо тебе, Господь. О Бог, говоря такие вещи, мы говорим со страхом и трепетом. Мы только на пути. И при том, мы, скорее всего, только в начале. Мы молимся сегодня, после этого слова, чтобы благодать этого учения вошла в каждое сердце. Ты приходишь и открываешь ухо, чтобы давать наставление людям. Приходи, начни говорить нам во снах. Приходи, начни исправлять нас в видении. Приходи, посети нас, Иисус.